하나님 오늘 또 함께 전 세계 모든 제자들과 말씀을 나눌 수 있게 하심을 감사합니다. Очень благодарим Тебя, что сегодня Ты разрешил нам встретиться со всеми учениками этого мира. 예, 러시아권 모든 곳에 예비된 영혼을 찾아내고 살리는 주역이 되게 하옵소서. И чтобы стать героями русскоязычных стран, чтобы найти учеников. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Имени 아멘. Иисуса Христа молюсь. Аминь. 자, 오늘 첫 강은 25시의 문이라는 제목입니다. И сегодня первая лекция, тема это двери 25. 그 시계에서 24시까지는 있지만 25시는 없잖아요. И в наших часах есть время только 24 часа, но нету 25. 근데 그 25시라는 말은 뭐냐면 우리의 시간을 넘어선 하나님의 시간표 속의 일이라고 하는 것이죠. И говорится, что 25 часов это время Бога, которое выходит. 그러니까 우리가 할 수 있는 거가 있고 이제 우리가 할 수 없는 게 있는데 우리가 할 수 없는 너머의 일, 하나님이 하시는 일을 표현하는 것이죠. И есть то, что мы в наших силах сделать, есть то, что мы не сможем сделать, и 25 часов это то, что может только Бог. 사실 전도는 우리가 하는 게 아닙니다. 하나님이 하시는 거죠. И по правде проповедование делаем не мы, а делает Бог. 우리가 그 나의 어떤 그 지식이나 노력의 결과로 전도가 되는 게 아니고 하나님의 계획을 통해서 하나님이 하시는 것이 전도입니다. И проповедование это не получается усилиями человека, а получается только через Бога. 그래서 고린도전서 2장 4절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от 1 Коринфянам 2:4 говорится так. 내 말과 내 전도함이 설득력 있는 지혜의 말로 아니하고 다만 성령의 나타나심과 능력으로 하는 것이다. 이런 말이 있어요. Говорится, что и слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы. 우리가 말을 잘한다고 되는 게 아니고요. 우리가 또 지식을 많이 가졌다고 되는 게 아니고 성령의 나타나심으로 하나님의 능력으로 되는 것이 전도다. 이런 얘기죠. И говорится, что проповедование это получается не моими знаниями или стараниями, а только через Божью мудрость. 자, 그러려면 그 전도자는 몇 가지를 반드시 알고 가야 돼요. И если так, то благовестник должен знать несколько аспектов. 첫째입니다. 이미 답을 가지고 있어야 돼요. Это заранее уже надо иметь ответ. 자, 이제 사도행전에 보면 사도행전의 그 제자들이 바로 이 답을 가지고 있던 사람들이죠. И если посмотреть Деяния, то все ученики, они уже имели ответ. 첫 번째 답입니다. Первый ответ. 오직 예수가 그리스도라는 이 답을 가지고 있어야 돼요. Нужно иметь первый ответ, это то, что только Иисус есть Христос. 자, 그러니까 이것이 예수가 그리스도라는 것이 완전히 나에게 메시지화돼야 돼요. И то, что Иисус есть Христос, должен для меня стать Словом. 메시지의 가장 중요한 핵심은 구원입니다. И самый важный аспект в Божьем Слове – это спасение. 그리고 이 구원은 복음을 통해서 되는 것이죠. И спасение можно получить только через благую весть. 그 복음의 내용은 그리스도입니다. И даже содержание Евангелия благой вести – это Христос. 그래서 정말 예수가 그리스도라고 증거되어야만이 복음이 되어지고 그 복음이 되어져야 구원이 일어난다는 거죠. Потому что нужно, чтобы было только провозглашено Иисус, то, что есть Христос, и только после этого человек может получить спасение. 마태복음 16장 20절에서 예수님께서 너희는 가서 내가 그리스도인 것을 말하지 말라 이런 말이셨어요. И от Матфея 16 главе 20 стихе Иисус говорит, что не говорите. 왜 가서 말하지 말라고 했을까요? И почему же сказал, чтобы они не говорили никому? 뭐 예수가 그리스도라는 걸 제자들이 알고 있는데 왜 가서 말하지 말라고 했을까? Ученики же знают то, что Иисус Христос, но почему же Иисус сказал, чтобы они не говорили? 지난번에도 우리 한번 살펴봤습니다만은 변화산 사건 경험이 아직 없다는 거예요. И на прошлой неделе мы тоже рассмотрели то, что еще не было того события на горе воображения. 변화산 사건은 뭐냐면 엘리야도 사라지고 모세도 사라지고 오직 예수여야 되는 거죠. И на горе воображения, что Иисус, что Моисей, что Илия, они исчезли, но остался только Иисус. 의외로요, 그 유대인들에게는 오랫동안 유대교 사상에 이렇게 젖어 있어가지고 오직이 잘 안 되는 거예요. И в иудаизме было то, что не было запечатлено только их религия, поэтому они не могли делать только. 자, 그럼 우리는 오직이 될까요?
Если так, то получается ли у нас только? 우리들도 의외로요. 물질에 너무 이렇게 젖어 있어 가지고 오직이 잘 안 돼요. И мы тоже, так как большинство находимся внутри материальных вещей, поэтому не получается. 특별히 우리들이 살아오는 동안에 겪었던 많은 그 물질적인 경험들, 그 뭐 창세기 3장, 6장, 11장이라 할 수 있겠죠. 성공이라든가 이런 것들이 젖어 있어 가지고 의외로 오직이 잘 안 돼요. И так как у нас с давних времен есть то, что мы когда-то через что-то прошли, так как это все в нас еще до сих пор находится, поэтому не получается. 두 번째는 갈보리산의 경험입니다. Во-вторых, это событие на горе Голгофы. 갈보리산 사건은 요한복음 19장 30절에 있는 것처럼 다 이루었다라는 거잖아요. И то, что произошло на горе Голгофа, это в последнем говорится от Иоанна 19, что все совершилось. 분명히 주님은 다 이루었다고 하는데 우리는 다 된 게 없다고 하거든요. И Господь нам конкретно сказал, что все совершилось, но мы говорим, что еще ничего не 우리는 여전히 경제도 안 됐고 건강도 안 돼 있고 여러 가지 내가 하고 성공도 안 돼 있고 하고 싶은 어떤 목표도 안 돼 있고 그럼 우리는 다 된 게 없다고 생각을 하거든요. И так как у нас еще не получается и финансовое положение, ну и даже здоровье, может быть, еще не добились успеха, и даже нету цели, и из-за этого говорят, что ничего не произошло. 그러나 주님은 그렇게 말하지 않고요. 다 됐다는 거예요. 다 끝났다는 거예요. Но Господь нам не говорит так, Господь говорит, что уже все закончилось. 뭐가 다 끝난 걸까요? И что же закончилось? 우리가 다 끝났다는 것은 사단으로부터 완전히 해방됐다는 것이고요. 영원한 저주와 재앙을 이끌고 있는 죄가 다 끝났다는 것이고 그다음에 우리는 더 이상 지옥의 심판을 받지 않고 천국 백성이 되고 천국에 가게끔 돼 있다고 하는 거예요. 이것이 다 됐다는 얘기거든요. Ну, что говорится, что все закончилось и получилось, это говорится о том, что мы вышли уже из греха, в котором находились, и мы не будем получать суд, и у нас есть положение гражданства Царства Небесного. 이 세 가지는 말 그대로 이 사단, 지옥, 그다음에 원죄 이 세 가지는 영원한 문제거든요. И наивечная проблема это была сатана, ад и также первобытный грех. 그러나 건강이라든지 물질은 일시적인 문제예요. Здоровье и даже финансовые проблемы это все временно. 그 나사로가 죽었다 다시 살아났잖아요. И Лазарь он или Назарей. 근데 그 사람은 지금까지 살아있지 않아요. 또 죽었지. И этот человек умер, и все равно жил, но в конце концов все равно умер. 이게 그런 문제가 해결된 거를 해결됐다라고 하는 건 우리는 너무나 그 협소하게 보는 거예요. Лазарь. И на такие проблемы мы смотрим так. 진짜 중요한 문제의 해결은 뭐냐? 근본적이면서 영원한 것이. И настоящая проблема это увидеть основную проблему. 이게 끝났다고 결론 내야 우리가 답을 가지고 있는 거죠. И когда мы говорим, что все закончилось, это обозначает то, что мы имеем ответ. 그리고 두 번째가 사도행전 1장 3절인 하나님 나라에 대한 이 부분에 답이 있어야 돼요. И во-вторых, у нас должен быть ответ касательно Божьего Царства, который говорится в Деянии 1.3. 이 감람산의 체험이잖아요. И это испытание на горе Елеон. 왜 예수님께서는 감람산에다가 제자들을 불러놓고 40일 동안 하나님 나라의 일을 얘기했을까요? И почему же Иисус, собрав на горе Елеон своих учеников в течение 40 дней, говорил только о Божьем Царстве? 의외로요. 하나님의 나라가 이루어진다라고 하는 건 당장에 눈에 보이는 게 아니에요. И в какой-то степени то, что совершается Божье Царство, это не говорится, что сейчас что-то разрешается. 지금 막 당장 우리 눈앞에서 막 어떤 변화가 일어나는 게 아니거든요. И это не то, что сейчас на наших глазах что-то изменится или произойдет. 야곱에게 이스라엘이라는 약속을 하나님이 И 주시잖아요. Господь дал Якову такое обещание, как Израиль. 근데 그게 당장 이스라엘이 이루어진 게 아니에요. Израиль это не сразу совершилось. 세월이 지나고 어느 날 이스라엘이 만들어지는 거죠. Через несколько спустя времени был Израиль. 모세에게 너희는 저 가나안에 갈 것이라고 했지만 모세는 지금 당장 본 거는 아니에요. И то, что Господь говорит Моисею, что он должен в Ханаан войти, это не то, что сейчас произойдет. 이 하나님께서 말씀하신 40일 동안 하나님 나라 얘기할 때 우리 눈에 막 당장 어떤 게 일어나는 게 아니라 이미 복음이 증거되는 그 순간부터 흑암의 나라는 무너지고 있는 겁니다. И с того момента, когда провозглашается Евангелие, с того момента все силы тьмы сокрушаются.
초대교회가 예수님께서 초대교회 성도들에게 이제 하나님 나라가 임할 것이라고 얘기했을 때 당장 눈에 보인 거는 핍박이고 환란밖에 없었어요. И когда Господь сказал, что верующим в ранней церкви, что а, будет совершено Божие Царствие, но именно в то время были гонения. 그러나 그들은 될 것을 알고 있었죠. Но, несмотря на это, они знали то, что Бог обещал, исполнит. 마태복음 12장 28절에 이런 말씀이 있습니다. И даже от Матфея 12 глава 28 стихе говорится так. 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너에게 임하였느니라. И если же я Духом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достигну до вас Царствия Божия. 자, 우리가 그리스도를 선포했더니 만약에 흑암이 꺾이고 그 저주와 재앙에 있던 사람이 빠져나오는 걸 여러분이 목격했다고 합시다. 그럼 이미 하나님 나라는 시작되고 있는 걸 우리가 본 거예요. И давайте рассмотрим, что человек, который перед вами, на нем вы видели, как совершил Божие Царство, с того момента все начнется. 왜냐하면 그러한 변화를 일으킬 수 있는 건 복음밖에 없기 때문에 그 복음을 통해 그걸 체험했다면 이미 하나님 나라가 이루어지고 세워진다는 것을 확신해야 되는 거죠. Если человек испытал уже на себе эти ответы, то можно сказать, что Божье Царство уже началось. 초대교회 성도들이 이 확신을 가지고 있었기 때문에 그들은 마가다락방에 모여 있을 수 있었던 겁니다. И так как верующие ранней церкви имели уверенность касательно этому, поэтому они смогли собраться на горнице Марка. 앞으로 어떻게 될지를 그들은 내다본 거예요. И они уже знали, что произойдет впредь. 여러분, 우리가 그 여호수아 갈렙도 미래가 어떻게 될지를 내다보잖아요. И Иисус Навин Михаил, если мы рассмотрим, то мы можем о будущем знать. 여러분들이 미래를 내다보고 있나요? И смотрите ли вы сейчас на свое будущее? 그거 볼 수 있어야 돼요. Уметь видеть. 근데 그걸 못 보면은 낙심하는 거죠. Если не сможет увидеть, то человек начинает разочаровываться. 그래서 불신앙 생기는 거예요. И после этого появляется неверие. 히브리서 11장 1절에 이런 말씀이 있습니다. 히브리서 11장 1절에요. От Евреям 11:1 говорится так. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거입니다. И говорится, что верность есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. 이 부분을 봤기 때문에 이것을 믿었기 때문에 그들은 마가다락방에서 모여서 오로지 기도에 힘쓸 수 있는 도전을 할 수 있었던 겁니다. И так как они верили в это, они смогли собраться на горнице Марк и могли только пребывать в молитве. И 초대교회 성도들이 마가다락방에서 모여서 기도 모임을 가졌다고 하는 것은 이건 단순히 어떤 뭐 감정적으로 흥분해서 또는 뭐 자기들이 그 기도 모임이 너무 좋아서 아닙니다. 미래를 보았기 때문에 그런 도전을 할 수 있었던 거예요. верующие ранней церкви могли собраться на горнице Марка и бросить вызов и молиться, пребывать в молитве не потому, что они были по эмоциям а потому что они увидели будущее. 여러분, 우리가 기도를 하는 것은 막연한 그 한탄을 하는 게 아닙니다. И то, что мы молимся, это не значит, что мы по-пустому молимся. 우리가 기도를 하는 것은 막연히 하소연을 하는 게 아니에요. И то, что говорится, что мы молим, мы не говорим пустые слова. 믿어지지도 않지만 하나님 도와주세요 이렇게 넋두리를 하는 게 아닙니다. И мы не говорим даже не веря, даже Бог помоги. 우리가 기도를 하는 이유는 보좌의 축복을 믿어지기 때문에 하는 거예요. Причина, почему мы молимся, потому что мы верим в благословение Небесного престола. 시공간의 초월의 역사를 믿기 때문에 가능한 거예요. И человек может молиться, потому что верит в действие, через превосходство, через пространство. 237의 이 복음의 빛이 비춰질 것을 믿기 때문에 할 수 있는 거예요. И человек может молиться, потому что верит в то, что свет может воссиять на все 237 стран. 그런데 정말 이들이 기대하지도 않았어요. 정말 어떤 면에서는 이렇게 될 거라고 생각을 안 했을 거예요. 하나님이 하시는 건 믿지만 항상 어떤 일이 일어날 거라고 믿지는 않았을 거예요. Ну, они верили в то, что Бог будет действовать, но они даже не ожидали, что что-то произойдет сейчас. 근데 놀라운 사실은요. 15나라 사람들이 찾아왔어요. Но, как ни удивительно, пришли к ним люди из 15 стран. 정말 생각지도 않았잖아요. И даже не ожидали. 그리고 3,000 제자가 막 예루살렘에서 일어나요.
И даже встали 3000 учеников в Иерусалиме. 그때 이들이 뭘 생각했을까요? И о чем же они задумались? 야, 이거는 하나님의 절대 계획을 가지고 이루어지는 사건이구나. Они поняли то, что это Божий абсолютный план, события, которые Бог допустил. 제가 이제 렘넌트들한테 진짜 이 복음 운동, 이 복음만 붙잡고 이 복음 운동만 하려고 하는 마음만 가지면 하나님이 너의 인생을 완전히 책임질 것이다라는 얘기를 하는데 이게 잘 안 믿어지나 봐요. И я часто нашим ремнантам говорю, то, что если ты поверишь, что твоя жизнь будет находиться только в проповедовании, и ты будешь сам же хотеть этого, то будущее все Бог возьмет на себя. 왜냐하면 앞으로 될 것이 잘 안 믿어지기 때문에 아마 그럴 겁니다. Но не получается, потому что не верят в то, что произойдет впредь. 우리가 가는 길을 하나님은 알고 계세요. И Бог знает путь, куда мы идем. 반드시 우리가 가는 현장 속에 만남의 축복, 또 그 세계복음을 위한 경제, 숨겨진 경제 다 준비되어 있다고 확신합니다. И я уверена, то, что куда бы мы ни пошли, Бог уже приготовил нам все встречи и даже финансовое благословение и встречи с людьми. 자, 두 번째는 현장을 미리 보고 갈 수 있어야 И 돼요. во-вторых, мы должны уметь заранее увидеть место действия и после этого уже идти. 자, 우리가 현장은 물론 사단이 붙잡고 있는 현장이죠. Конечно же, место действия захвачено сатаной. 그러나 또 반대로 하나님의 계획이 절대적으로 성취될 것도 현장입니다. Но также место действия — это место, где Божий план совершается. 내가 복음 전하는 전도자가 있다면 그 현장은 이미 희망이 시작된 거예요. И место действия, где уже есть благовестие, уже есть надежда. 이미 생명의 씨가 뿌려지면 그 들판에는 풀이 나게 돼 있고 꽃이 피고 열매가 열리는 건 당연한 거예요. И то, что семя уже посеяно и имеет жизнь, оно обязательно расцветет. 우리가 생명을 가지고 있는 전도자가 그 자리에 있다, 그 현장에 있다, 그러면 현장은 변화될 수밖에 없습니다. Но то, что мы, благовестники, которые имеем жизнь, если мы находимся на этом месте действия, то нет выбора, как только происходят изменения. 제자들은 마가다락방에 모여서 기도하고 있었는데 생각지 않게, 이건 생각지 않은 거예요. 본인들에게는. 그러나 하나님은 계획이었고요. И то, что ученики собрались на горе Самарка и пребывали там, и то, что произошло, они даже не думали об этом. 그들은 마가다락방에서 성령 충만 받고 기도하고 있었는데 밖에서는 15나라에서 이 복음을 사모하는 이들이 찾아왔다니까요. И говорится, что они пребывали всегда в молитве и преисполнялись Духом Святым, но сами люди из 15 стран пришли к ним. 이게 25시기에 문이 열렸다는 겁니다. Это обозначает то, что открылись двери 25. 그래서 우리가 이런 성령 충만함에 대한 눈을 가지고 있으면 당연히 25시에 문이 열리게 돼 있어요. Если мы будем иметь глаза на это, то обязательно откроются двери 25 часов. 그래서 우리는 사실은 눈을 잘 봐야 돼요. 하나님이 예배해 놓은 25시의 문들이 곳곳에 있다고 하는 것을 믿으셔야 돼요. И мы должны верить и открыть свои глаза, то, что Бог приготовил всех людей и приготовил все двери на местодействие. 문을 만드는 게 아닙니다. 문을 찾는 거예요. Мы не делаем двери, мы находим. 우리가 어떻게 저 사람이 복음 들을까, 이 사람이 복음 들을까, 그래가지고 막 가가지고 만들겠습니까? 아닙니다. 그런 사람이 숨겨져 있어요. И мы не говорим и не идем, как я могу этому человеку сказать о благовестии. Уже человек сокрыт на местодействиях. 사도행전 2장 41절에 보니까 하나님이 예배해 놓으신 문을 보고 있으니까 3천 제자가 일어난 거예요. И отдельно во 2 главе говорится в 41 стиху, то, что уже были приготовлены 3000 учеников. 지금도 구원받을 사람들은 하나님이 현장에 예배해 놨습니다. И даже сейчас Бог уже приготовил тех людей на местодействие, которые получат спасение. 그래서 이것을 믿는 사람이 가야 현장에서 그런 사람을 찾아낼 수 있어요. И поэтому человек, который верит в это, может идти на местодействие и найти. 사기꾼은 사기꾼을 잘 알아본다더라고요. То есть, что мошенник очень хорошо может также узнать мошенника. 이상하게요. 이 사람들은 자기하고 비슷한 사람을 잘 찾아내요. И как ни странно, люди очень хорошо находят тех людей, которые похожи на самих себя. 꼭 이렇게 그 깡패 같은 사람은 어떻게 가서 이렇게 깡패 같은 사람만 만나는지 모르겠어요. Я даже не знаю, как только разбойники встречаются там же с разбойниками. 그게 그 영이 통하기 때문에 그렇습니다. Это потому что их дух имеет взаимообщение, понимание.
그래서 여러분이 복음의 답을 딱 가지고 있으면요, 현장에 복음을 그리워하고 복음을 갈급한 사람을 만나게 돼 있어요. Если вы будете иметь ответ Евангелия, то на местах действия вы можете найти людей, которые жаждут услышать об Евангелии. 그에게 말해주면 돼요. И можно этому человеку проповедовать. 어제는 제가 병원에 갔었습니다. И вчера я был в больнице. 이제 그 국가에서 2년에 한 번씩 무료로 건강 검진을 해줘요. И в нашей стране 2 года 1 раз делают так, чтобы прошли обследование. 제가 이제 생년에 따라서 홀수 짝수 해가지고 이번에 제가 가서 받았습니다. И на этот раз была моя очередь, чтобы пойти и пройти обследование. 근데 조금 제가 정밀 검사를 좀 받고 싶어서 돈을 좀 더 주고 이제 제가 이제 CT를 촬영하고 초음파도 이렇게 제가 받았어요. И я хотел пройти полностью обследование, и поэтому хоть и доплатил немножко, но я пошел. 그랬더니 이제 그 간호사가 그 의사 선생님 좀 만나고 가라고 해서 의사 선생님하고 개인 면담을 하게 됐습니다. И этот медбрат мне говорит, чтобы я до того, как уйду, встретился с врачом и прошел консультацию. 근데 그 의사 선생님이 연세가 많은 분이더라고요. И я смотрю этого врача, ему уже много лет. 이제 본인이 그 병원도 하다가 나이가 많아서 은퇴하고 좀 쉬고 있었는데 그만하려고 이 병원에서 자기 보고 좀 이렇게 건강하시니까 와서 좀 도와달라 해서 잠깐 와 있는 그런 의사였어요. И это был врач, которому уже достаточно много лет, и после, как он ушел на пенсию, хотел уже отдыхать, но его друзья попросили немножко поработать в этой больнице. 이제 그분하고 이렇게 얘기하다가 내가 이런저런 얘기하는데 이분이 처음엔 나를 환자처럼 얘기하더니 나중에는 무슨 그냥 하고 싶은 얘기가 많은지 계속 얘기를 하는 거예요. И этот человек вначале со мной общался, консультировал меня как врач пациента, но после пару минут он уже мне начал, общаться со мной о многом. 근데 어제는 이상하게 환자가 없었어요. 그래서 저하고 30분 가까이 얘기를 했습니다. И вчера, как ни странно, не было других пациентов, поэтому в течение 30 минут мы общались. 근데 얘기하다 말고 저한테 그러는 거예요. 혹시 무슨 일 하십니까? 하고 나한테 묻더라고요. И в ходе разговора этот человек спросил, кем же я работаю? 나 목사입니다. 그랬어요. Я сказала, что я пастор. 그때 그 의사 선생님이 벌떡 자리에서 일어나더니 아이고 이렇게 귀한 분을 만나서 내가 너무 행복하다고 그러는 거예요. 갑자기 의사 선생님이. Это врач внезапно встал с места и начал меня приветствовать, то, что не знал, что такой ценный человек сидит перед ним. 내가 저도 반갑습니다 했더니 자기가 장로님이라는 거예요. И я сказала, что я очень рад встрече, и этот человек, врач сказал, что он проповедует. 이렇게 목사님을 만날 줄 내가 알았다는 거예요. 그래서 얘기했더니 아침에 나오는데 내가 누군가를 꼭 귀한 분을 만날 것 같다는 느낌이 들었는데 오늘 이렇게 만났다고 나한테 굉장히 반가워하더라고요. Этот человек был меня рад видеть. Врач говорит, что он так и знал, что встретится со мной, потому что утром у него было такое чувство, что встретится с ценным человеком. 그러면서 이제 자기 신앙 얘기를 막 하시는 거예요. И после этого начал говорить о своем верующем жизни. 내가 건강검진 받으러 갔다가 내가 이제 신앙 상담 해주는 사람으로 입장이 바뀌게 된 거예요. И я вроде бы пошел обследоваться по здоровью, но получилось так, что я консультировала его именно касательно веры. 막 명함도 주고 막 저한테 언제든지 오시라는 거예요. 자기를 찾아오면 자기가 언제든지 목사님하고 좀 얘기를 나누고 싶다고. 그래가지고 어저께 한 30분 얘기했다고 왔습니다. И этот человек даже дал мне свою визитку и сказал, что в любое время, если я могу позвонить ему, прийти, мы можем пообщаться. И вчера я провел в течение 30 минут в кабинете у него. 우리가 복음을 가지고 있으면 현장에 복음을 필요로 하는 사람을 반드시 듣게 돼 있어요. Если мы будем иметь Евангелие, ответ на местах действия, обязательно есть люди, которые хотят услышать. 그래서 그 사람에게 복음을 말하는 건 굉장히 쉬운 겁니다. 왜? 원하는 사람한테 말해 주는 거니까. И тогда очень легко будет говорить о благой вести, потому что человек сам будет хотеть. 사도행전 3장 1절에 제9시 시간에 기도하러 가다가 이렇게 나와요. И Деяния 3:1 говорит, что в 9 час 베드로와 요한이 성전 미문의 안전뱅이를 볼 때 그 상태가 어떤 상태였습니까? 이 베드로 요한이? Деяния 3:1 говорится, что какое же тогда было состояние Петра и Иоанна, когда они шли вместе в храм в час молитвы 9. 하나님께 기도하러 가는 중이었어요. И это было, когда они шли молиться к Богу. 그게 그냥 습관적으로 하는 기도가 아니라 진짜 하나님을 바라보며 하나님이 뜻이 뭔가를 찾고자
그 마음을 가지고 가는 중에 있었어요. И они шли, чтобы найти Божий замысел. 그 눈에 누가 보이겠습니까? И кого же они могли увидеть? 바로 안진뱅이가 보였던 거예요. И они, идя в храм, встретили человека у входа храма, который не умел ходить. 내 상태가 영적이지 않으면 영적으로 안 보입니다. Если мое состояние не будет духовным, то и духовное невозможно увидеть. 내가 육신적으로 가득 피곤하고 뭔가 막 갈등하고 있으면 그 안진뱅이 옆에 가고 싶지도 않아요. Если в плоти человек будет очень уставший, не будет сил, этот человек даже не увидит человека, который сидит у храма. 그러나 내가 영적으로 충만하면 그 사람이 달리 보이는 거죠. Но если человек будет преисполнен духовно, этот человек будет казаться по-другому. 그래서 이 안진뱅이한테 말 몇 마디 던져보잖아요. И после этого они начали разговаривать с этим хромым человеком. 나는 은도 없고 금도 없다. У меня нету ни серебра и золота. 내가 있는 건 내게 줄 것은 예수 그리스도밖에 없다. И нету ничего, что могу дать, кроме Иисуса Христа. 그 반응을 본 거죠. И увидели реакцию. 여러분 반응을 아무 반응 안 하는 사람한테 복음 전한다. 이 바보예요. И если вы будете говорить благой вести человеку, который не имеет реакции, то это безумный человек. 아 들을 생각이 없는 사람 붙잡고 한번 떠들면 뭐 합니까? Зачем держать человека, если этот человек не хочет слушать, но говорить, 내 입만 아프지. будет я только устану. 근데 이 안진뱅이는요. 들을 준비가 다 돼 있는 거예요. Но этот хромой, он уже был готов услышать. 그 안진뱅이도 사실은요. 금과 음을 지금까지 동전받은 건 다른 답이 없었기 때문에 받았지 다른 답이 있다는 말 듣고 이 안진뱅이는 거지는 바로 그 말씀 앞에 집중하기 시작하는 И 겁니다. этот хромой, он начал слушать то, что они говорили, потому что он уже верил, то, что есть нечто другое, что может стать ответом. 그 제자가 그야말로 제자가 거기 있었던 거죠. И ученик, получается, был тогда на этом месте. 사도행전 3장을 쭉 읽어보세요. 이 제자 때문에 이 사람 때문에 예루살렘에 3천 제자가 일어나는 시작점이 된 거예요. И попробуйте прочитать еще раз Деяния, там после этого человека стали 3000 учеников. 이때 어마어마한 전도문이 확 열린 거예요. И с того момента начали открываться двери ради проповедования. 이게 25의 문입니다. И это двери 25. 자, 우리 성경을 자세히 보면은 세 가지가 꼭 나와요. Если мы просто рассмотрим Библию, выходят 3 аспекта вещи. 어떤 집이 나오고 또 제자가 나오고 그 지역이 나오고 Выходит дом, ученик и регион, район. 이것이 답입니다. И это есть ответ. 우리의 현장에 반드시 제자가 있고 그 제자는 그 지역을 살릴 사람이라는 거예요. Потому что на нашем месте обязательно есть человек, ученик. 이 문을 본 사람에게 하나님은 예비해 놓으신 사람을 붙여주는 줄로 믿습니다. И я верю, что человек, который верит в это, находит эти двери, и человек начинает давать ему встречи. 여러분이 정확한 답을 가지고 있으면 하나님은 반드시 거기에 딱 맞는 제자들을 현장에서 만나게 하실 겁니다. И если вы будете действительно иметь веру и уверенность, то обязательно Господь даст вам встречу на ваших местах действия. 이렇게 답을 가진 사람이 바로 옥토를 가진 거예요. И получается, человек, который имеет этот ответ, имеет 이 사람에게 하나는 100배의 축복을 준다는 거예요. этот человек имеет очень ценную вещь, и Бог дает благословение 100 крат. 하나님은 우리보다 우리 자신을 너무 잘 알기 때문에 아무한테나 100배의 축복을 안 줍니다. Это как Бог знает нас лучше, чем мы сами себя знаем, поэтому Бог дает нам благословение в 100 крат. 아니 100배는 고사하고 10배만 줘도 타락하고 변질될 사람한테 뭐 하려고 하나님 축복을 주겠어요. Получается, человек, который может даже после 10 благословений измениться, зачем Бог дает такому человеку, получается, благословение? 아니, 사람이 이렇게 딱 상황을 예수님이 그러잖아요. 우리가 다 계산을 해보고 집을 짓는 거 아니냐라고요. Господь же говорит, что мы строим дом, вначале мы планируем. 아, 지도자들도 그 밑에 부하들의 상황을 보고 그 사람의 그릇을 보고 일을 맡기지 아무한테나 아무 일을 안 맡기잖아요. Даже люди у власти дают работу другим людям, смотря на их позицию, положение, смогут ли они. 하나님은 우리의 상태를 보시는 겁니다. И Бог смотрит на наше состояние. 아니 하나님이 아무한테나 나라를 맡깁니까? 다윗 정도 되니까 맡긴 거예요. Кому попало, дает в руки страну? Нет, он мог дать в руки страну, как Давиду. 다윗이 야망을 가지고 있거나 욕망이 충만한 사람이다. 절대 그런 축복을 줄 수가 없어요. Если бы Давид имел бы амбиции, то Господь не дал бы такие благословения. 다윗에겐 왕을 줘도 이 사람이 흔들리지 않을 만큼 준비가 된 사람인 거예요. Человеком приготовлен, как даже если он станет царем,
он не менялся. 그래서 그 목동을 불러서 왕을 내가 너를 왕을 되게 하리라 이렇게 나오죠. Поэтому Господь призвал этого пастуха, который пас овец, и сказал, что я сделаю тебя царем. 여러분 생각해 보세요. 다윗에게 그 사무엘이 나타났을 때 사무엘은요 그냥 떠돌이 목사 정도가 아닙니다. Попробуйте сами подумать, что Самуил, когда пришел к Давиду, он даже не был тогда пастором. 그때 당시 사무엘은요 미스바 운동 이후에 이스라엘의 실제적인 지도자였어요. И после движения массивов Самуил стал руководителем Израиля. 왕이 없었을 뿐이지 사무엘이 거의 왕과 같은 수준으로 이스라엘을 다스리고 있던 사람이에요. И в те времена не было царей, он почти был на уровне как сам царь. 그래서 이스라엘 백성은 사무엘 보고 우리를 대신해서 왕이 되달라고 요청도 했잖아요. И даже израильский народ предложили Самуилу стать царем. 근데 하나님께서 그 사무엘에게 네가 가서 이 나라를 진짜 다스릴 사람 가서 임명하라는 거예요. Господь сказал Самуилу, чтобы он поставил того человека, который должен стать царем. 다윗의 그 2세 가정에 갔을 때 자녀들 다 한 번씩 봤지만 다 마음에 안 들었어요. 그건 사무엘이 마음에 안 들었다는 게 아니라 하나님이 아니라 이렇게 얘기한 거예요. И когда Самуил увидел всех остальных сыновей Есея, они не понравились ему. Это не потому, что Самуилу не понравилось, а потому что Бог не желал этого. 그때 이런 얘기 하잖아요. 사람들은 이 껍데기를 보지만 나 여호와는 중심을 본다. Поэтому тогда говорится, что люди все смотрят на то, что снаружи, но Господь видит то, что внутри. 다윗을 보는 순간 하나님이 제가 맞다 이러죠. И когда увидел Давида, Господь сказал, что это человек. 준비가 된 거예요. Человек уже был приготовлен. 그 영적인 상태가 된 거예요. И получается, было духовное состояние. 그게 정말 중요한 И 거예요. это очень важно. 이 사람이 지금 당장 실력이 있냐 없냐 이건 중요하지 않아요. Если у этого человека сейчас какие-то способности, 똑똑하냐 안 똑똑하냐 이것도 중요하지 않아요. не важно, умный человек или нет. 아니 상태가 약간 사기꾼 같고 도둑놈 같은데 똑똑하면 뭐 하겠어요. 더 문제가 크지. А что если человек является мошенником и вором, но очень умный, ну, это может стать проблемой. 사람이 뭔가 부족해도요. 중심이 바르면 하나님은 그거를 고쳐서라도 쓰십니다. Если человек в центре себя правильный, но снаружи, может быть, где-то недостаточно, ничего страшного, Бог исправит. 그 영적 상태가 제일 중요한 거예요. Потому что духовное состояние очень важно. 그래서 좋은 땅에 뿌려진 씨는 어떻다요? 100배, 60배, 30배의 결실을 하게 될 И 것이다. поэтому семя, которое посеяно в хорошую землю, то принесет плоды 100 000 крат. 여기서 좋은 땅은 뭐 실력이 좋은 걸 말하는 게 아니에요. То, что говорится о хорошей земле, не о том, что человек имеет какие-то способности, 그 사람의 영적인 중심이 바르다는 거예요. это что духовное состояние человека правильно. 진짜 하나님을 사랑하고 하나님만 바라보고 하나님의 능력이 필요하다고 여기는 그야말로 갑절의 영감이 필요하다고 했던 엘리사 같은 그 중심이 있어야 되는 거죠. И как должен быть как Елисей, человек в центре, который просил только силы от Бога. 그 사람은 그 자체가 이미 전문성을 갖추게 되는 겁니다. И этот человек уже имеет специальность. 요셉이 보디발 집에 갔을 때요. 사람들이 뭐라고 하냐면 이야 너는 진짜 남다르다. 진짜 하나님이 함께하는구나. 이렇게 그게 전문성이에요. 그게. И Иосиф, даже когда попал в рабство и был работал у дома Потифара, люди уже увидели то, что он отличается от других. 전문성이라는 것은 누가 봐도 인정할 수 있는 게 전문성이에요. И специальность, профессионализм — это то, что признает каждый человек, который видит. 최고 전문성은요. 하나님이 함께한다는 것을 실제로 누리고 있는 거예요. И наилучший профессионализм — это то, что человек наслаждается тем, что Бог пребывает вместе с ним. 일은 아주 잘하는데 늘 잔머리 굴리고 있다. 사람들은 그 사람 더 싫어해요. 무섭고. А что если человек очень хорошо вроде бы исполняет свою работу, но в центре его как-то не так, то люди не будут любить этого человека. 이렇게 하나님이 함께하는 전문성을 가진 사람에게는 반드시 유일성이 따라옵니다. И человек, который имеет такую специальность, приходит также уникальность. 유일성이란 말은 경쟁자가 없다는 거예요. Уникальность обозначает то, что нету того, с кем нужно конкуренцию вести. 상대할 사람이 없는. И нету человека, с кем нужно конкурировать. 그 사람은 싸우지 않고 승리할 수 있는 그 비밀을 가지고 있는 사람이에요. Потому что это человек, который имеет тайну победить, даже вначале не борясь. 여러분 모세는 사실 바로왕하고 싸운 적이 없습니다. 근데 이게 뭐예요? Правда,
Моисей, он ни разу не боролся с фараоном, но он победил. 유일한 답을 가지고 있고 유일성으로 들어간 거죠. Потому что имел единственный ответ и вошел в уникальность. 이 유일성을 가진 사람은 당연히 그 사람은 서밋이 됩니다. И человек, который имеет уникальность, обязательно станет саммитом, 지도자가 되는 거예요. станет руководителем. 아, 그렇잖아요. 누가 봐도 인정하고 경쟁할 사람이 없을 정도로 독보적이고, 그러면 그 사람이 서밋이 되죠. Настолько же хорошо, когда человек будет иметь ответ и победы, и этот человек является саммитом. 서밋은 이끌고 가는 사람입니다. Саммит тот, который ведет за собой. 서밋은 살리는 사람. Саммит тот человек, который оживотворяет. 우리가 진짜 이 25시의 문을 볼 수 있다면 하나님은 우리를 반드시 전문성, 유일성, 서밋으로 우리를 세우십니다. И если мы можем увидеть 24-25 ответов, то обязательно Господь нас поставит саммитами. 그 사도행전에 보면 그런 거 있잖아요. 너희가 세술에 취했구나 이런 말을 하잖아요. И в Деянии говорится в местописании, то, что опьянели. 그걸 다른 말로 표현하면 뭘까요? 네가 약간 미쳤구나 이 말이잖아요. Другими словами говорится, что сошли с ума. 복음이 너무 좋아야 돼요. Нужно, чтобы Евангелие очень нравилось. 제가 어제 뭘 보니까 그 조개 껍질 있잖아요. 조개 껍질. 우리나라 사람인데 조개 껍질을 모으는 일만 40년을 했더라고요. И есть один человек в нашей стране, который в течение 40 лет собирал ракушки. 근데 이 사람은 조개 껍질을 모아서 40년을 모았는데 전 세계 40개 나라를 다녔더라고요. И эти ракушки от моллюсков он собирал и ездил по многим странам. 모아온 게 수만 개를 мо은 거예요. И он собрал очень много этих ракушек. 그걸 금액으로 환산하면 몇십억이 된대요. И если это все перевести в деньги, то это очень большая сумма выходит. 그 사람들이 처음에는 미쳤다고 했대. Вначале люди сказали, что человек сошел с ума. 근데 지금은 막 너무나 희귀한 그 조개 껍질을 다 모은 거예요. Но сейчас, по сей день, человек уже собрал очень много видов ракушек. 그게 정부에서까지 관심을 갖고 박물관을 하나 만들자 뭐 이렇게 얘기하는가 봐요. И даже в стране начали интересоваться и сказали, может быть, мы сделаем какой-то музей. 그러니까 무슨 생물학자들, 교수들이 막 같이 와서 좀 그 샘플 좀 보여달라 막 이렇게 하는가 봐요. И, наверное, вот ученые, биологи, профессора приходят к этому человеку и говорят, чтобы он показал им. 조개 껍질 하나 가지고도요. 그렇게 사람들한테 인정받으니까. Потому что человек, имея даже одну ракушку от моллюска, получает признание от людей. 우리는 가장 완벽한 답 그리스도를 가지고 세상을 완전히 압도하고 살려야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы имеем ответ Христа и будем впереди и оживотворять. 25시란 뭘까요? Что такое 25? 하나님이 예배해 놓으신 문입니다. И это двери, которые Бог приготовил. 반드시 하나님이 예배해 놓은 문이 있어요. Обязательно есть двери, которые Бог уже приготовил. 루디아, 야손, 프리스가 부부 다 하나님이 예배해 놓은 문들이죠. Что Лидия, что супруги Прескила, это просто все двери, которые Бог приготовил. 제자는 반드시 하나님 손에 있습니다. Ученик находится обязательно в руках Бога. 자, 이어서 2강을 하겠습니다. Перейдем в вторую лекцию. 열매 맺는 전도 운동입니다. Это движение проповедования, которое приносит плоды. 사도행전 1장 1절에서 8절에 있는 말씀. Деяния 1:1-8. 앞에서도 좀 설명드렸습니다만 예수님께서 감람산에서 40일 동안이나 하나님 나라에 대한 말씀하신 이유가 뭘까요? Я уже говорила, что почему же Иисус в течение 40 дней говорил о Божьем Царстве, 각인시키려고 한 거죠. чтобы это все в них запечатлилось. 하나님 나라가 된다는 거에 대해 의심이 너무 많으니까. Потому что сомневались в том, что Божье Царство завершится. 왜냐하면 예수님 당시에 그 제자들에게는 핍박과 환란이 막 오는데 하나님 나라 믿어지겠어요? В те времена были гонения, страдания, разве они могли верить в это? 흑암이 더 강해 보이는데 Казалось, что силы тьмы кажется, что больше. 로마에 미친 황제들이 난리치는 게 더 강해 보이는데 И цезари, которые находились в Риме, казались очень сильными. 근데 예수님은 그렇게 말하는 거예요. 다 지나가는 거라는 거예요. Он говорит, что все это проходит. 그 아무것도 아니 지나가는 바람 같은 거예요. Говорит, что это как ветер, который проходит. 우리나라에는 태풍이 여름 되면 꼭 와요. В нашей стране каждое лето тайфун приходит. 태풍이 오면 막
어마어마합니다. 바람이 세기가. И когда приходит тайфун, то ветер очень сильный. 뭐 내 집이 다 날아갈 것 같고 막 그럴 때가 있어요. Бывает то, что даже дома сносятся. 별거 아닙니다. 또 지나갑니다. Это ничего такого, все проходит. 그러니까 우리가 자칫 잘못하면 당장 눈에 보이는 문제 때문에 속아요. И поэтому бывает, что иногда мы обманываемся проблемам, которые видимы. 아무 상관없다. 그걸 각인시키는 거예요. И нет никакой разницы, поэтому нужно это все запечатлеть. 하나님의 역사가 더 강한 거예요. Это Божье действие еще сильнее. 아합왕과 이세벨이 그렇게 난리를 치면은 대단한 것 같지만 별거 아니에요. И то, что этот царь Ахав, и то, что царица так делали, это ничего страшного. 하나님은 세미하게 조용히 말씀하고 역사하니까 그게 힘 없어 보이지만 안 그렇습니다. Вроде бы кажется, что нет никакой силы победить, но это не так. 흥분하고 막 어마어마하게 막 폭력을 쓰고 했던 그 아합왕과 이세벨이 다 끝나고 말았어요. Что царь и царица, которые так хотели уничтожить, ничего не вышло. 하나님 나라는 조용히 세상을 바꾸는 거예요. Потому что Божье царство медленно и по-тихому изменяет. 이게 뿌리 내리고 이것으로 여러분이 체질돼야 됩니다. И нужно, чтобы вы пустили корни этим и смогли сделать. 지금 말씀 듣고 있는 여러분이 지금 가장 강한 거예요. Вы, те, которые сейчас слушают это слово, вы сильные люди. 그게 여러분 자신이 믿어져야 돼요. 내가 가장 강한 것을 내가 지금 준비하고 있다. И нужно верить в то, что я сейчас готовлюсь, и я очень сильный. 로마의 10명의 황제가 그 초대교회 성도들 못 이겼어요. И те императоры в Риме, 10 императоров не смогли победить. 누가 강한 겁니까? 황제가 강합니까? 훈계당했던 성도들이 강한 겁니까? Кто же силен? Эти императоры сильны или сильно верующие, которые умерли из-за проповедования? 복음 잡고 있던 그 제자들이 더 강한 거예요. И ученики были сильными, которые имели и ухватились за Евангелие. 감난산은 예수님의 마지막 강단입니다. И гора Голгофа — это последнее послание. 자, 그래서 예수님은 이 감남산의 이 강단을 어떻게 우리가 누기를 원하죠? И Господь просто хочет, чтобы мы это видели. 이게 24 되길 원해요. Желаю, чтобы это все настало 24 часа. 여러분 하나님 나라에 대해서 24를 생각하면서 감사하고 행복하다. 어마어마한 겁니다. Если вы 24 часа благодарите и думаете о Божьем Царстве, то это очень большое. 반드시 25의 응답이 오게 돼 있어요. Потому что обязательно придут ответы 25. 반드시 영원한 것을 여러분은 보게 될 것입니다. Вы обязательно увидите наивечное. 그럼 세 가지의 축복이 오게 돼 있어요. После этого приходит три 첫 благословения. 번째는 뭐냐? 나에게 올 수밖에 없는 플랫폼이 만들어집니다. Становится платформа, которая приходит ко мне. 플랫폼이 뭡니까? Что такое платформа? 사람들이 몰려오는 거예요. Платформа — это место, куда люди приходят. 이 언약 잡고 있으면 플랫폼이 된다니까요. Если человек будет человек, который ухватился за завет, он может сделать платформу. 이 플랫폼을 가진 사람은 세 가지를 확신해야 돼요. И человек, который имеет платформу, должен иметь три уверенности. 보좌의 축복, Это благословение небесного, 시공간을 초월하는 축복, благословение пространства времени, 237의 빛을 비치는 축복. благословение свет 200 стран. 이것을 굳게 붙잡고 있으면, 이것을 정말 믿고 누리고 있으면 사람들은 몰려오게 돼 있는 겁니다. Если человек крепко ухватится за это и будет верить в это, то люди, они соберутся на этом месте. 이사야 60장 1절로 4절을 한번 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем от Исаия 60 глава с 1 по 4 стих. 예, 이사야 60장 1절로 4절이에요. От Исаия 60 глава с 1 по 4 стих. 일어나 빛을 발하라. 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였느니라. 보라, 어둠이 땅을 덮을 것이며 캄캄함이 만민을 가리려니와 오직 여호와께서 내 위에 임하실 것이며 그의 영광이 내 위에 나타나리니 나라들은 내 빛으로 왕들은 비치는 내 광명으로 나오리라. 내 눈을 들어 사방을 보라. 우리가 다 모여 내게로 오르니라. 내 아들들은 먼 곳에서 오겠고 내 딸들은 안기어 올 것이다. Говорится: восстань, светись, ибо пришел свет твой, и слава Господня восла над тобою. 내가 일어나 빛을 발하고 있으면요, 원거리에서 사람들이 몰려오게 돼 있다는 거예요. Говорится, что если восстать и светить светом, то люди из многих далеких мест придут, соберутся. 두 번째는 워치타워입니다. И во-вторых, это башня, сторожевая башня. 많은 사람들이 볼 수 있는 타워가 내 속에 만들어지는 거죠. И получается, у меня будет та башня, куда будет приходить очень много людей. 모든 사람이
보고 볼 수 있는 타워가 있어야 돼요. И чтобы была такая башня, чтобы все люди могли приходить и увидеть. 내가 복음 가지고 있으면요, 사람들은 안 보는 것 같은데 다 보고 있습니다. И вроде бы кажется, что никто не смотрит, но люди смотрят. 그래서 결정적일 때 찾아와서 상담해요. И на самом последнем моменте человек, получается, приходит к вам и начинает получать. 그래서 Так, 우리가 이 타워가 되려면 세 가지가 확실히 있어야 돼요. если мы хотим стать башней, мы должны иметь 3 вещи. 창세기 1장 27절. 하나님의 형상을 가지고 있다는 것이 확실히 있어요. Нужно уверен, то, что Бытие 1:27, то, что я сотворен по образу Божьему. 창세기 2장 7절입니다. 생명의 역사가 내게 임했다는 거예요. Это второе, Бытие 2:7, то, что жизнь, 이게 뭐냐? 하나님의 영적 생명이 내 안에 돌았다는 걸 믿어야 돼요. то, что духовная жизнь внутри меня. 우리는 영적으로 살아난 자들입니다. Мы люди, которые духовно жили. 당연히 창세기 2장 1절로 18절 에덴의 축복을 누리는 사람들이. Конечно же, мы те люди, которые наслаждаются благословением и Эдемского сада, который говорится в Бытие. 에덴 동산이라고 하는 것은 내가 원하는 걸 다 누리는 게 아닙니다. Эдемский сад — это не то место, где я наслаждаюсь всем тем, чем хочу. 지구상에 그렇게 살 수도 없고 그렇게 살아도 행복하지 않아요. И невозможно в этом мире так жить, и невозможно так жить. 그 빠지고 돈 많은 사람들이 자기가 하고 싶은 거 다 하고 나면요, 그거 굉장히 재미없고 무력하다고 그러잖아요. И люди говорят то, что если они заполучили то, что все они хотели, но в конце концов все равно нет интереса. 그 중동의 그 왕자들 보니까 막 그 슈퍼카를 막 10대, 20대 가지고 있더라고요. 그 차 10대, 20대 가져도 행복하지 않으니까 또 사고 또 사. 그러니까 하고 싶은 대로 한다고 행복한 건 아니에요. Говорится, что в Арабских Эмиратах очень много богатых людей владеет спортивными вот этими машинами, автомобилями, 10 и больше, но все равно они не имеют грани. 에덴 동산은 슈퍼카가 100대 있는 게 아니고요. 하나님과 내가 함께 하는 거예요. Эдемский сад — это не место, где находятся дорогие автомобили, а место, где Бог пребывает вместе со мной. 그러면 모든 사람들이 보고 볼 수 있는 타워가 되는 거예요. И после этого мы становимся башней, в которой многие люди могут увидеть и прийти. 여러분, 사람들이 처음엔요, 슈퍼카 한 10대, 20대 가지고 있는 사람 보고 쳐다봅니다. 와, 부럽다. 그런데 계속 안 봅니다. 볼수록 짜증나고 볼수록 비교되기 때문에 안 봐요. Люди вначале завидуют, смотря на людей, которые имеют больше 10 автомобилей хороших, но в конце концов все равно они перестают смотреть, потому что начинают недовольствоваться 그런 사람 보면요, 질투하고 또 미워합니다. и начинают уже завидовать и ненавидеть. 누구를 보는지 아세요? Знаете ли вы, кого они видят? 하나님과 함께하면서 행복한 사람. Нужно видеть то, что тех людей, которые счастливы вместе с Богом. 애굽에서 모든 사람은 요셉을 보고 부러워했지 보디발 보고 부러워한 사람 아무도 없었어요. В Египте все завидовали именно смотря на Иосифа, но не было ни одного, кто бы завидовал, смотря на Патифара. 애굽의 왕도 자기 자신이 행복하다 생각 안 했어요. 요셉을 보면서 네가 정말 행복한 사람이다 그랬지. И даже фараон, смотря, сказал, что Иосиф действительно счастлив, но не думал про себя, что он счастлив. 많은 사람이 볼 수 있는 타워가 여러분 자신이 돼야 되는 Вы 거예요. должны стать той башней, чтобы многие люди могли вас увидеть. 돈하고는 아무 상관없어요. И не имеет разницы с финансами, 학벌하고도 아무 не 상관없어요. имеет отношения с моими дипломами. 복음과 상관 있는 거예요. И нужно иметь разницу с Евангелием. 그 사람이 타워가 돼요. И этот человек должен стать башней. 세 번째는 안테나입니다. Во-вторых, это третье — антенна. 모든 사람과 영적으로 소통이 될 수 있는 ан테나가 있어야 돼요. Нужно, чтобы что такая антенна духовная, чтобы можно было находиться в общении со многими людьми. 세상의 것 가지고는 소통이 안 И 됩니다. мирскими вещами не всегда получается иметь 오직 взаимоотношения. 복음만을 가지고 복음이 있어야 소통이 되는 거예요. Общение получается только имея Евангелие. 여러분, 하나님은 우리가 세상과 소통하는 답을 세 가지를 줬어요. И Господь нам дал 3 вещи, чтобы мы могли быть в взаимообщении с этим миром. 절대 계획입니다. Первое — это абсолютный план. 하나님의 절대 계획은 영혼 구원과 세계복음. Абсолютный Божий план — это спасение душ и евангелизация всего мира. 어떤 한 사람이나 성공해야지, 출세해야지 이거 가지고 소통 절대 안 돼요. И человеком, который хочет как-то добиться успеха, с этим человеком невозможно будет общаться. 야망을 가지고 있으면 라이벌이 있지 소통되는 사람이 없어요. И человек, который имеет амбиции, с этим человеком невозможно находиться в взаимообщении. 그 로마 황제들 보면요, 거의 다 살해당했어요. 왜냐? 야망가들이니까. И все императоры Рима, они
получается, их убили, потому что они все имели амбиции. 정말 소통되려면 복음 안에 있어야 돼요. Если хотите находиться в взаимообщении, нужно находиться внутри Евангелия. 권력 가지고 소통되는 게 아닙니다. И даже имея какую-то власть, невозможно общаться. 두 번째는 전무후무한 그 답이 있어야 돼요. Во-вторых, должен быть ответ, который не было прежде и не будет после. 하나님이 나에게만 준 것이 있어요. Есть то, что Бог дал только мне. 이걸 딱 찾을 때 우리는 그것 가지고 소통이 되는 И 겁니다. когда мы находим это, имея это, мы начинаем находиться в взаимообщении. 야, 하나님은 저 사람에게 저걸 통해서 하시기를 원하는구나. 이게 소통되는 И 거예요. мы должны начинать понимать, что, оказывается, Бог через это хочет исполнить такое дело. 여러분에게만 주신 하나님의 것 있습니까? Если у вас то, что Бог дал только вам, 그것 가지고 소통하는 겁니다. имея это, вы должны общаться. 그 사람의 그것이 딱 발견되는 걸 오직 유일성 재창조의 역사로 나오게 돼 있어요. И человек, который увидел это и нашел, происходит действие только и уникальность и рассуждание. 자, 그렇다면 우리가 기도 응답받는 사람의 특징이 뭘까요? И если так, то в чем же особенность человека, который получает ответы на молитву? 첫째는 내가 주를 향하는 겁니다. Первое — это я взираю на Бога. 시편 27편 4절에 내가 여호와께 바라는 한 가지 일 그것을 구하노니 곧 내가 내 평생에 여호와의 집에 살면서 여호와의 아름다움을 바라보며 그의 성전에서 사모하는 그것이라. И Псалом 27:4 говорится, что одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей. 세상을 바라보는 것도 아니고 성공을 바라보는 게 아니라 하나님만 바라보는 자. И взирать не на меня, не на мир и не на человека, а на Бога. 그가 바로 하나님의 축복을 받을 자고 그가 기도 응답 받을 И 자예요. это человек, который получит Божье благословение и получит ответы на молитву. 바로 그런 사람에게 하나님은 그를 향합니다. И такому человеку Бог смотрит на такого человека. 내가 주를 향하면 주님은 나를 향하게 돼 있어요. Если я буду смотреть, взирать на Бога, то и Бог будет смотреть на меня. 에레미야 33장 1절에 이런 말씀이죠. Иеремия 33:1 говорится так. 에레미야가 아직 시위대 뜰에 갇혀 있을 때 여호와의 말씀이 그에게 두 번째 임하니라. Говорится, что слово Господне слово второй раз Иеремии. 하나님께서 에레미야에게 두 번째나 나타납니다. И говорится то, что Бог явился во второй раз. 그러면서 뭐라고요? 넌 내게 부르짖으라. И говорит, что воззови ко мне. 네가 알지 못한 크고 은밀한 비밀을 보여주리라. И Господь говорит, я отвечу тебе, покажу тебе великое недоступное, чего ты не знаешь. 하나님을 바라본 자, 그에게 하나님도 그를 바라보게 돼 있어요. И человек, который взирает на Бога, и Бог смотрит на этого человека. 오늘 우리 그 러시아권에 계신 여러 사명자들이 이것이야말로 가장 열매 맺는 전도의 비밀임을 알고 귀한 응답받는 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Это стало ответом и очень важным днем, чтобы получить благословение. 네, 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Благодарим тебя. 오늘 또 주신 말씀을 또 통하여 다시 한번 열매 맺는 전도자의 인생을 살다 가게 하여 주시고 Через сегодняшнее слово, которое мы получили, прожить ту жизнь благовестника, который имеет плоды. 25시의 문을 보는 축복을 누리게 하옵소서. Благословим, чтобы наслаждаться теми благословениями, которые Бог дал. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.